Не ветер, вея с высоты, листов коснулся ночью лунной. Моей души коснулась ты, она тревожна, как листы, она, как гусли, многострунна. Житейский вихрь ее терзал, и сокрушительным набегом, свистя и воя, струны рвал и заносил холодным снегом. Твоя же речь ласкает слух, твое легко прикосновенье, как от цветов летящий пух, как майской ночи дуновенье.